Приветствую вас, зрители и смотрители моего стихотворного арт-канала «Мои таймята». Вот и выпал снег за окном, наконец наступила мягкая теплая зима, и мы тоже нарядились в белый цвет. Заходите на мой канал, смотрите мои стихи, верлибры, лайкайте, подписывайтесь. Вот одно из моих стихотворений. Молочный улун. Ношу шрамы от твоих неответов, как подвязки на поясе для чулок. А шрамы от каждой невстречи покрывают мое тело затейливым кружевым бельем. Каждый год они меняют свой цвет. Сначала были алые, цвета страсти, потом безукоризненно белые, лебединого пуха невесты. Следующий цвет черный. Взрослые чувства татуируют мое молочное тело черным изысканным кружевом. А потом началась радуга. Шрамы стали наполняться веселью и беззаботностью. Тяжесть верблюда сменилась рискованностью и раскованностью шута и ребенка. Молочным кружевом, практически сливающимся с телом. Так что и не разобрать, а был ли шрам? Или была встреча за молочным улуном? Молочный улун. Заходите на мой канал. Лайкайте, подписывайтесь, комментируйте. Всегда рада вам. Переживем зиму вместе. В надежде, что новый 2021 год станет лучше, чем этот.